2024 года были закрыты 6 теневых онлайн-площадок с оборотом 11 миллиардов рублей. Об этом сообщил глава Росфинмониторинга Юрий Чеханчин на встрече с Владимиром Путиным. Он также отметил, что банки предотвратили вывод в теневой оборот 500 миллиардов рублей благодаря мерам противодействия незаконным операциям. Совместно с коллегами из Беларуси и Казахстана ликвидирована совместно правоохранительные органы транснациональная преступная группировка, это порядка 500 участников, оборот около 1 миллиарда рублей, это наркоторговцы. Несколько слов хотел сказать про финансирование терроризма и экстремизма. Мы совместно с ФСБ, МВД, Следственным комитетом, Генпрокуратурой работаем, мы ведем перечень террористов и экстремистов. Он постоянно пополняется. Только в прошлом году удалось заморозить активов около 250 миллионов рублей. И хорошо работает межведомственная комиссия, которая досудебная, и внесудебная заморозка, в том числе по экстремистским статьям. На встрече с президентом Юрий Чеханчин также отметил, что из-за доступности финансовых услуг обычных граждан все чаще вовлекают в теневые схемы. Росфинмониторинг активно противодействует этому. Рост нерезидентов, участвующих в этих схемах, вырос почти в 3,5 раза. Но особые опасения вызывают, конечно, несовершеннолетние. Это школьники, и сегодня есть школьники, которые 7-летние уже попадают в эти операции. Все-таки нам удалось по противодействию этим механизмам включить, и удалось пресечь деятельность порядка 90 финансовых пирамид и псевдоброкеров. Заблокирован Роскомнадзором порядка 40 тысяч сайтов. Пресечена деятельность порядка 60 нелегальных кредиторов. Заблокирован только счетов, использующих преступным миром, около 700 тысяч. И арестованы активы порядка 10 миллиардов рублей. Отдельное внимание уделял Росфинмониторинг борьбе с коррупцией. Пресечены незаконные операции с госзакупками на 39 миллиардов рублей, предотвращено хищение более 27 миллиардов бюджетных средств. Александр Лукашенко прибыл с рабочим визитом в Могилевскую область. Первая точка в графике президента – племенной завод по выращиванию коз. Это первое крупнейшее предприятие в стране, которое позволяет сформировать продуктивные стада и сократить импорт. О высоком спросе сами за себя говорят заявки на продажу из Узбекистана и России. Однако есть и пробелы. Просто мы наплевательски относимся к сельскому хозяйству. Упиваемся, что у нас всего хватает, и на 7 миллиардов почти мы продаем. А движения дальше нет. Вот как здесь. Надо идти по максимуму. Если есть момент заработать деньги, надо зарабатывать, занимать рынок. Зарекомендуешь себя в Узбекистане хорошо. Они у тебя вечно будут покупать. Козье мясо, молоко и сыры в европейской кухне – настоящие деликатесы. Фермерскую продукцию из Беларуси президент оценил высоко. Я видел козье молоко, меня Путин угощал в России. Если бы не сказал, что козье, я бы думал коровье. Нет, а у тебя запах, наливай. Давайте. Немножко. Ну какой запах? Нету запаха. Нету запаха. Отлично, сладкое молоко. Идеальное молоко. После осмотра фермы Александру Лукашенко подарили 2 молодых коз заанинской и альпийской пород. А после глава государства ознакомился с состоянием дел на агрокомбинате «Заря». В центре внимания – ход полевых работ. День семьи, любви и верности – самый нежный праздник в году. По всей России, от Камчатки до Калининграда, концерты и фестивали. Впрочем, главные торжества в Муроме, на родине святых Петра и Февронии. Именно с их именами неразрывно связан праздник. Прожили вместе до старости, после принятия монашества умерли в один день. В Свято-Троицком женском монастыре у мощей очередь из паломников. Символично, 8 июля – это еще и свадебный бум. Влюбленные пары из разных регионов прибыли в Москву для участия в самом ярком событии лета – фестиваля «Соединяя сердца». За 3 дня 200 пар со всей страны зарегистрируют брак в торжественной обстановке. У нас было подано заявление на 8 число. ЗАГС, наш Нижегородский, предложил нам заключить брак в Москве. Нам предложили пройти отбор. Отбор мы прошли, и нам сказали, что вот 8 числа вы едете. Еще одна российская пара заключила брак в Беларуси. Свадебная церемония прошла в посольстве. После молодожены выпустили в небо белых голубей, символ семейного благополучия. Беларусь и Минск – это очень добрая земля. И это, конечно, дополнительный шарм и, наверное, какую-то изюминку накладывать, где они заключили этот брак. Посольство открыто для всех желающих, кому по закону положено осуществлять регистрацию в органах консульских,
российской дипломатической службы. Жара в Москве может побить рекорд более чем вековой давности. Об этом заявляют синоптики. Рекордная температура была установлена в 1903 году и составила 34,5 градуса. Сейчас в столице жара уже превысила климатическую норму для середины лета, а Гидрометцентр объявил оранжевый уровень погодной опасности, который продлится до 14 июля. Пик температуры ожидается в четверг и пятницу, 10 и 11 числа. Воздух прогреется до 35 градусов. Также вероятны грозы. Врачи в такую погоду рекомендуют охлаждать организм, находиться в тени и ни в коем случае не оставаться в автомобилях без кондиционера. В жаркую погоду нужно правильно одеваться. Одежда должна быть светлой, легкой, обдуваемой для того, чтобы дышать. Обязательно используйте головные уборы. Носите солнцезащитный крем. Он наносится каждые 2-3 часа. Солнце повреждает глаза. И без солнцезащитных очков очень быстро может развиться такое состояние, которое называется катарактой. Помните, что с 11 до 17 часов приходится на это время пик жары, и в это время необходимо ограничить физическую активность. Также медики советуют соблюдать водный баланс, выпивая не менее 1,5 литров воды в день, ограничить потребление жирной пищи и воздержаться от приема алкоголя. Кроме того, при повышении температуры, тошноте и головокружении необходимо переместиться в прохладное помещение и вызвать скорую помощь.